Для того, чтобы попасть в свою квартиру, жильцам дома по адресу Дзержинского, 48, нужно демонстрировать чудеса акробатики. И не только на улице. Попадая в подъезд, нужно пройти вот по такому самодельному мостику. А ведь в доме живут дети и пожилые люди. Проблемы у жильцов начались 15 мая, когда началось строительство нового здания налоговой. Двор засыпали, а с ним и канализационный люк. И теперь все канализационные воды текут в дом. Но и это еще не все. Подъехать к дому невозможно. А значит, и вывести из него вещи теперь проблема. Сейчас, если выдадут ключи, как мы должны вообще выезжать отсюда? Вот как? Я должна машину вызывать грузчиков, сказать, чтобы в резиновых сапогах пришли? Дом 1958 года постройки был признан аварийным в 2016 году. По региональной программе переселения его расселяют, но из 10 квартир переехали из него только хозяева 6 квартир. Остальные по тем или иным причинам вынуждены оставаться в доме. 4 семьи, которые отказались от квартир. Квартиры для них приобретены, квартиры стоят, ждут, квартиры с полной отделкой в микрорайоне Звездный. Что касается территориального приобретения, к сожалению, здесь, я повторюсь, да, то, что у нас программа идет уже на стадии завершения, и новых аукционов у нас по этапу 2021 года не предусмотрено. То есть финансирование у нас по 2021 году уже закрыто. Квартиры приобретены. Однако проблему это не решает. Жильцы вынуждены жить в зловонном доме без возможности выехать. Подъездного пути нету, машина не пройдет. Все затопило фекалиями, мы из дома не сможем выйти. Вопрос, что нам делать? Власти города, пожалуйста, обратите внимание на нас. Что нам делать? Жильцы дома неоднократно обращались в управляющую компанию, но оттуда их перенаправили в жилкомсервис. И как итог, фекальные воды все еще внутри дома. Кто ответственен за то, что жильцы 4 квартир ходят по фекальным лужам и дышат фекальным воздухом? Наша редакция будет следить за ситуацией. Мария Кардашевская, Виктор Дьячковский, Якутск.